Наш лучший гид. Да. Доброе утро, уважаемые гости, добро пожаловать в Египет. Меня зовут Ахмед из Египта. Я приглашаю всех, приезжайте к нам. Раз, два, три, будьте здесь точно как дома. Спасибо большое, до свидания. Соленая вода растут гораздо. В Средиземном море нет соленой. Красно, потому что воблять как будто But your photos are never supposed to be in the sun.